Диспут и костер. Сынок, я вижу, ты уже совсем решил сделаться не старым. И вправду здорово. Бродить по свету, прикинувшись портным или сапожником, защищать евреев, появляясь там, где тебя никто не ждет, и исчезать, как сделал это Вольф после того, как уложил священника на обе лопатки. Да, ему в этой деревне больше делать было нечего. Священник притих, как мышь в подвале, а остальные жители смотрели на Вольфа с восторгом и удивлением. Понятно, что ему больше не удастся выдать себя за скромного работягу. И вот однажды, в начале месяца Элул, деревня проснулась без Вольфа. Они с женой опять пустились в странствие. Если бы он знал, как евреи печалились, как они его искали. Во всей деревне только один священник был рад. Он, конечно, подождал немного, перевел дух и опять за старое. Рынок, помост и толпа, которой он внушает, что еврейский закон суров и мрачен, а христианство полно света и добра. На этот раз он пригласил в помощники сына помещика. Тот прочел много книг, но еще раньше он научился щелкать кнутом и верил, что прав тот, у кого больше сил. Поэтому евреи должны были креститься. Ведь их немного, у них нет оружия, они бедны, значит, надо сдаваться на милость победителя. Молодой порец, грозя евреям грабежом и побоями, убеждал их принять веру, ведущую к братской любви между людьми. Евреи слушали его, дрожа от страха. «Нестар, ты где?» Прошел год. Опять настало недоброе жаркое лето. Время плача по разрушенному храму. Именно сейчас священник и пан чувствовали прилив сил и радости. Однажды, держа речь перед толпой, молодой помещик крикнул, звякнув шпорами: «Ну, есть из вас хоть один, кто мне ответит?» «Да, я отвечу», — раздалось издалека. Люди оглянулись. По дороге шел сапожник Вольф. «Да, сынок, ни стар, ни поезд, он движется без расписания. Но зато он никогда не опаздывает. Вот и сейчас, в трудную минуту, скрытый праведник был на своем месте. Он поднялся на помост, и у ксенца сразу пересохло в горле. А помещик перестал звенеть шпорами. Началось избиение. С той разницей, что теперь сапожнику пришлось воевать с двумя. Но ложь-то у них была одна на двоих, да притом маленькая, слабенькая, недаром ее все время приходилось поддерживать угрозами. И вот, свободно переходя с идиша на иврит и с латинского на польский, Нестар объяснил евреям, а заодно и гоям за компанию, почему евреи должны беречь свой закон, как зеницу ока. Не меняют солнце на электрическую лампочку, даже если она светит ярко, а небо покрыто тучами. Под украинским небом, далеко-далеко от Святой Земли, где топтали копытами песок верблюды наших предков, раздавался знаменитый Коль Яков, голос Якова, перед силой которого ничто не может устоять. Спор закончился быстро, потому что с Вольфом никто не смог спорить. Молодой пан не сразу попал ногой в стремя, но все-таки попал и поскакал скорее в свою усадьбу, чувствуя, как насмешливые взгляды жгут его спину. А священник несколько раз переменил цвет лица и в конце концов остановился на зеленом. Торопливо покидая площадь, он ломал голову над тем, откуда Вольф узнал, что именно сегодня они решили поставить евреев перед выбором: крестись или убирайся отсюда прочь, если еще выпустим. Да, конечно, ксенц знал, что бывают на свете чудеса, но он думал, что они зависят от статуй и картин, перед которыми он бил поклоны. Но сапожник гол, как сокол, с узелком под открытым небом. Кто сказал ему? Кто? Священник решил написать на Вольфа донос своему начальнику-епископу. Так и так, бродит по нашему польскому королевству один еврей, выдает себя за сапожника, а сам он мудрец и мудрец опасный. Нужно принять меры. Написал, запечатал и отправил. И цвет лица его сразу улучшился. Ха, скажем мы с тобой. Легче поймать солнечный луч, чем схватить Нестара. Станет Вольф дожидаться, пока стражники явятся за ним. Он шагнет на дорогу, и деревья заслонят его. Река своим шумом заглушит его шаги. Но он не сделал этого. Евреи нуждались в его защите. Вольф остался в деревне. Жена была вместе с ним, кстати, она ждала ребенка. Однажды, в конце лета, когда сапожник сидел в синагоге и учился, туда вошли 3 стражника и арестовали его. Поднялся шум, жена Нестара плакала и умоляла отпустить мужа,
но те сказали, что не могут нарушить приказ. А он таков: Вольфа надо доставить в город Лукач к епископу. Стражники дважды в неделю приводили Вольфа в дом епископа, и они вели там ученые разговоры. Это продолжалось месяц. Беседа шла 1 на 1, поэтому мы не знаем ее подробностей. Известно только, что через месяц епископ сел писать письмо к более высокому начальству. Речь шла все о том же. Есть еврейский мудрец, который всех побеждает в споре. Пожалуйста, помогите. И вот, окруженный стражей, Нестар едет в другой город, а жена за ним следом. Жары больше нет, сейчас осень. Обочины покрыты золотой листвой, небо синее и грустное. Посмотришь на него и сжимает сердце. Хотя с чего бы? Тайное слово каббалы и стражники с их длинными усами превратятся в больших котов. А Нестар возьмет жену за руку, и они пойдут совсем в другую сторону. Но Вольф продолжал трястись в скрипучей повозке. Почему? На это почему ответа нет. Есть тайны, которые цадик доверяет только своей душе. Они слишком тонкие, чтобы их могло услышать чужое ухо, слишком жгутся, чтобы оставить их на бумаге. Поэтому надо честно сказать: мы не знаем. И все же 2 догадки у меня есть. Первой я поделюсь сейчас, а вторую отложим до конца рассказа. Сынок, скажи, зачем евреи так долго находятся в изгнании? В наказание за грехи? Да. Они, то есть мы, грешили. Однако наказание стало поводом, чтобы мы рассеялись по свету, очищая мир к приходу Машиаха, собирая искры святости, которые рассеяны в нем. Эти искры были даже в душах тех священников, которые ждали Вольфа, чтобы затеять с ним диспут. Они надеялись победить, поэтому сперва встретили еврейского мудреца мирно и ласково. Он жил на свободе и 2 раза в месяц должен был встречаться с ними, чтобы выяснить, кто прав. Евреи, соблюдающие Тору, которую Моше Рабейну получил на горе Синай, или христиане, которым захотелось взять из Торы то, что им понравилось. Священники надеялись показать свои знания и ум во всем блеске. Поэтому они приглашали на эти встречи много народа. То один, то другой выходил, чтобы померяться силой с еврейским сапожником. Это длилось 5 месяцев. Вольф разбил их всех. Осторожно, Нестар, берегись, ты споришь с людьми, которые утверждают, что их религия самая правильная. Короли и князья склоняют колени перед этими людьми в нарядных сутанах, с перстнями на кольцах, а тут какой-то маленький еврей. Но Нестар делал свое дело упрямо и настойчиво. Священникам было негоже признать свое поражение, поэтому они сделали ход конем. Обвинили Вольфа в том, что он оскорбил католическую церковь, и приговорили за это к сожжению. Раввин и главы общины должны были присутствовать при казни. Видеть, как с криком «Шма Исраэль» покидает мир душа цадика. Может, ксензам было бы легче, если бы он убежал. Тогда можно было бы сказать, что это был волшебник, колдун, и все его победы не в счет. Но Вольф остался. Он поднялся на костер и сделал кидуш Ашем, принял смерть за веру. В его схватке с врагом это было последней точкой. Ксензы увидели, что в споре им еврея не одолеть и смертью его не запугать, даже сапожника. Я не знаю, сколько других евреев защитил Нестар от таких же нападок. Наверное, очень многих. И это вторая моя догадка, сынок, почему он отказался от бегства. Через несколько месяцев его жена родила сына, его назвали Вольфом в честь отца.